Девчата, ну конечно, про наш легендарный корень. Девочки, дежурная аптека в каждом доме, в каждой семье. Девчонки, температура у взрослого, у ребенка. Мажем этим корнем. Очень хорошо сбивает температуру. Где-то простудились, где-то шею заклинило, сквозняком заэтого. Мажем. Девчонки, у кого дачи, у кого огороды. Летом спасение от укусов мошек, комаров. Вот намазали, все, убирает весь зуд. И сразу все отеки. Девочки, ну и при простуде, если заболело горло, можно даже им полоскать горло. Мажем, девчонки, если заболели, пазухи вот здесь вот носа. Очень-очень хорошо вот это все убирает. Девочки, ну это мой спаситель.